Добрый день, уважаемые жюри. В фестивале Тургусун я принимаю первый раз участие. Вот, посвящен он Александру Ивановичу Егорову, и я с ним один раз встречался. Очень хороший был человек. Очень жаль, что нет его, конечно, с нами. Вот. Ну, я являюсь полным автором своих стихов, своих песен. То есть, пытаюсь пройти как поэт в номинации э, и в номинации как автор песен своих. Ну, они у меня не бардовские, они у меня авторские песни. Ну, все-таки песня посвящается ветерану Великой Отечественной войны, в том числе и отцу моему. Вот. И называется она «Пусть поют соловьи». Ну, как могу, так и исполню. Прошу, любите, жаловать, принимайте. Майским солнечным днем я к могиле отца подхожу, седину обнажая, опаленный огнем. Он под градом свинца от июня прошел и до мая. Мир пришел войны, отголоски звучали самой страшной войны, что была за века. Рука об руку шли, радость вместе с печалью, и сливались года с сединой на висках. Ветераны войны, что великой назвали, низко кланяюсь вам, чистой мыслью в душе, чтобы ваши сыны только лист созидали, и назло всем врагам этот мир хорошел. Ветерок всколыхнет на надгробьях венки, и опять тишина гробовая. Нам никто не вернет вас назад, старики, оттого и печаль возрастает. Пусть поют соловьи на проснувшихся ветках, пусть роняет свой свет поднебесная синь. Пусть геологи лишь знают слово разведка, и пусть тонет в цветах в назидание ходы. Ветераны войны, что великой назвали, низко кланяюсь вам, чистой мыслью в душе, чтобы ваши сыны только лист созидали, и назло всем врагам этот